Воейково. Готовимся к шашлычкам. Пока горит костер. Все напасти уходят. Мы их сжигаем тут. Островой, господин мой. Полил уже весь участок. О, соловушки поют. А вон там солнышко заходит уже за нашим фигвамом. Почти не видать. Ну вот, видно. Лучи красивые. Ну, вечер. Вот панорама нашего Воейкова. А вот наша красавица, яблонька у самого фигвама. О, расцвела потрясающе. Идиллия. Дубок. Рябина цветет. И все зеленое. Папа, ку-ку, помаши ручкой. Привет. Какие у нас сады. Вот эта грушевка цветет. Яблок будет не сосчитать. О, какие красавицы. У самого нашего фигвама. Это тюльпанчик. А еще махровый. Как пион тюльпан такой. Да, конец мая. Тюльпаны уже доцветают. Расцветает другое. Вот, например, спирея. Тоже красоты необыкновенной. И много ее цветет. Вот сколько. Кусты. А вкусная она потом. А какие кустики. Красиво.
О, какие кусты. До мая 2009 года так рано проклевывается рододендрон. Он потом расцветет, будет необыкновенно красивый. А пока только-только наметки. Вот какие. Еще снимем потом в оранжевом цвете. И эти расцвели уже красотки. А еще нарциссы цветут вовсю. Пернички хорошенькие. Костер. Ну, от него сегодня не уйти. И яблоньку снимем. И соловьи поют. Вот. Мясо как можно больше. Кури. Пошли. Прогорел. Ну, что-то там будет. Дымок идет. Аромат. Цинт расцвел. Красивый. Тюльпаны обычные. Чудес. Темный. Лес в папоротниках. О, как. Пава. Очаровательная. А я вот приезжаю сюда специально полюбоваться красотой. На видеокамеру и на фотокамеру. Ой. Да, Воейково хорошо. В этом доме живет мне брат. Угу. Ну вот, а тут сирень туда целыми гроздями до самого леса вниз, к башне, к ресторану.